Всем привет, ребят, меня зовут Милки, и сегодня я буду проводить операцию по спасению вот этой пусечки. Я шла со школы домой, и вот эта вот пуся увязалась за мной. Пушистик. Он, короче, я, наверное, сейчас приведу его к бабушке, может, дам ему что покушать, капельку. Ну, потому что он очень-очень худенький, но он везде за мной ходит. Пушистик, ты идешь со мной? Короче, я не думаю, что выпуск получится слишком длинный, но пусечку я все-таки спасу. Ты идешь со мной? Пошли. Видите, у него немножко глазки. Они то ли больные, то ли что. Я очень хочу ему помочь, потому что я очень добрый человек. Он трется об меня. Брняр. Не залазь, пожалуйста, на меня. Пойдем. Так вот, я сегодня планирую дать ему вкусняшечку. Вот. И... не чтобы он оставался с нами жить, короче, он, наверное, потом уйдет, но я просто хочу ему помочь немного. Может быть, через еще пару метров я включусь, ребята, и вам об этом скажу. Ребят, я недалеко прошла, но посмотрите, тут есть кошка, она хромает, скорее всего, это его мама. Привет, кошка, это твой сын? Это, наверное, ее котенок, посмотрите. Она к нему идет. Да, это ее котенок. А у кошки сломана лапа. Простите, пожалуйста, не можем ничем вам помочь. В общем-то, у мамы сломана лапка, а у котенка вот так вот все. Может быть, тут есть хорошие люди, которые их покормят. Вот. И хорошо, что я включилась прямо сейчас, потому что вон кошка еле ходит с этой лапой. Я не знаю даже, ребята, что в этом случае делать. И котенок кушать хочет. Ой-ой-ой, куда ты полез на меня? Иди к маме, пожалуйста, своей. Вот. Пускай они остаются с мамой. Или, наверное, сейчас и мама за мной пойдет. Я не знаю, как им помочь, ребят. Вот честное слово. Я, может, попрошу вот этих вот людей, которые там сидят. Может быть, они их покормят все-таки. Вот, или еще что-нибудь организуем, вернемся. Ребят, я нашла у меня в рюкзаке халву. Может быть, они ее покушают сейчас? Вон кошка кушает, может, она и котенка покормит. Короче, я им тут сейчас оставлю всю халву. Они ее скушают, может быть, поправятся. Ребят, я всегда только за помощью вот таким вот бездомным животным. И давайте поддержим этих кисулек лайками. Вот, чтобы они выздоровели. Может быть, их кто-то даже взял к себе. Вот, и напишите в комментариях, как вы относитесь к таким животным. Лично я отношусь вот так вот по-доброму. Я стараюсь найти для них хозяина. Стараюсь их всегда покормить. Ну, на этом у меня все, ребята. Спасение котенка завершено. Мы нашли его маму. Всем спасибо за просмотр и всем пока.